Ветер к вечеру угомонился, хотя с утра дул довольно основательно. Интересно, а какой? Нет, не в смысле там северный, западный, юго-восточный. Есть ли у него имя собственное? В словаре ветров, а есть и такой, который составил Прох. Прох – это фамилия автора-составителя. Так вот, в словаре Проха, в словаре ветров, там несколько сотен наименований. Например, Iron Wind, ветер, который случается в Центральной Америке. И носит еще название «Железный ветер». Есть Клод, ветер, который случается на острове Бали. Баргузин в окрестностях озера Байкал. А есть просто ветер Байкал. Местный умеренный ветер, который часто возникает в окрестностях этого озера. Есть Азовец, ну это понятно, над Азовским морем. Ну и так далее. Ну, вам сейчас, наверное, слышно еще отголоски. Шумит в микрофонах видеокамеры. Это наш 7-й выход на палубу субмарины пятиэтажки, вместе с соседями которой дрейфую в режиме самоизоляции. Ну, на закат, как всегда, вышли посмотреть. Который, в общем-то, по стандартным меркам вполне обычный. Была еще задумка. В кармане у меня ремешок. Только не думайте ничего такого. Вынес его с той целью, чтобы приспособить вот на эту вот березку. Знаете, стал его повязывать вокруг талии этой красавицы, а он не подошел. То есть явно уже, если по антропометрическим меркам, размер ствола у нее, ну, размер талии растения тоже где-то 56-58. Надо будет потом еще прикинуть. Вот на какую-нибудь яблоньку. Да хотя бы вот на эту. Может быть и подойдет. Да нет, вы знаете, тоже. Будем выходить в следующий раз. Попробуем померить. Вот на эту вот должен подойти. Ага. Тут ведь еще не за тем, чтобы только размер определить, а завязать потом и проверять время от времени, насколько в талии прибавит, прибавит деревцо. Ну, вот такой вот незатейливый эксперимент. Хотя многие, наверное, спрашивают себя, да и оператора, что больше поговорить, что ли, не о чем. Например, о той же самой изоляции. Ну, вы знаете, можно было бы, конечно. Но это будет просто комментарий того, что приходится слышать в интернете, по телевизору.
но вряд ли кому-то будет интересно. Но это во-первых, а во-вторых, пока все эти комментарии, материалы, которые проходят посредством массовой информации, они в основном вызывают недоумение. Например, Елена Малышева еще неделю назад рассказывала, что коронавирус собой ничего не представляет, его и опасаться толком не следует. Сейчас ратуют за самоизоляцию. Да не только Малышева, Маргарита Симонян с легкой ухмылкой говорила, сейчас вполне серьезно предлагает придерживаться самоизоляции. Ну и так далее. Решение правительства недавнее, которое сначала разрешило полеты авиарейсов из-за рубежа, потом отменило, потом оказалось, что там много наших соотечественников бедуют за кордоном без средств к существованию. Ну, кончились просто деньги в туристической поездке. И сейчас полеты опять разрешены. Ну, есть кому высказать недоумение. Повторяться не будем. У нас тем более свои иные цели. Вот сейчас хотели ремешок вокруг березки повязать. Но не получилось. Кстати, солидный ремень-то. На своего хозяина, а у хозяина 56-й, на талии своего хозяина, ну, то есть на мне, проще говоря, завязывается. Одна березка в него уже не помещается. Завтра вот на эту яблоньку попробуем ремешок повязать. А во второй серии нашего видео видеоролик об одном из баскетбольных турниров, который проходил в нашем городе. Даже, собственно, речь пойдет не о баскетболе, а об атмосфере турнира. Романтичный такой, раскованный. Ну, в общем, увидите, сами посмотрите. Обратите внимание, там на скамейке запасных, там будут в основном скамейка запасных представлена на лице имени Столыпина. Посмотрите, какие там девчонки там учатся в начальных классах, и как их много на скамейке запасных. О чем он говорит? О том, что в ближайшее время своим соперникам лицеистки составит серьезную конкуренцию. Ладно, пока. Берегите себя, не болейте. И будьте здоровы. Пока.